сия души и от сего помышления нашего рецы. Господи, помилуй! Господи, Вседержителю Божий, Отец наш, молим Тебя, услыши и помилуй. Господи, помилуй! Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тебя, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом Господине и Отце нашем, Святейшем Патриархе Пимене и о Господине нашем, Высокопреосвященнейшем, митрополите Антонии и всей во Христе братии наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властях и воинстве ее, да тихое и безмолвное житие поживе во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о братьях наших, священницах, священномонасе и всем во Христе братстве наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и преснопамятных, святейших патриарсях православных и создателях святаго храма сего, и о всех прежде почивших, отцах и братьях, все лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме всем, труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помолитесь о оглашении Господи ми. Господи, помилуй. Вернее оглашенных помолимся, да Господь помилует их. Господи, помилуй. Огласит их словом истины. Господи, помилуй. Открыт им Евангелие правды. Господи, помилуй. Соединит их святей своей соборней и апостольской церкви. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, заступи и сохрани их, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Оглашение главы ваше, Господи, ви преклоните. Да идти с нами славят пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа,
ныне и присно и во веки веков. Аминь. Елица оглашений, изыдите, оглашений, изыдите, елица оглашений, изыдите, да никто от оглашенных елицы верни, паки и паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме всем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Премудрость, яко да под державою Твоею всегда храними, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.